Какие симптомы полио, на что родителям обратить внимание, потому что, опять-таки, после первого тура иммунизации у нас в саду проявились симптомы энтеровируса. Я так понимаю, они очень схожи. Как родители могут выявить их и, например, что нужно делать в первую очередь? Родителям ничего не нужно делать ни в первую, ни во вторую, ни в третью очередь. В связи с этим объясню, почему. В большинстве случаев полио происходит бессимптомно, да, то есть никаких симптомов нет, человек просто выделяет вирус наружу и не заболевает. Есть небольшое количество, там 10, например, процентов, 15%. Может быть, у кого это будет проходить в виде эм, какой-то общей слабости, температуры, возможно, разжиженного стула, недомогания и так далее. И, так далее. и только у очень маленького процента случаев возникнет э, симптомы порезов параличей. Вот, а родители, если про каждую, да, какую-то чих сейчас особенно, да, у нас осенний-зимний период, будут думать, ой, вдруг это поле, то это будет вызывать абсолютно, ну, ненужную панику, потому что от него все равно лечения от полио никакого нету, да, и все это прекрасно знают. Вот, поэтому я считаю, что родители должны меньше думать о дифференциальном диагнозе и диагнозе вообще, а больше думать о ребенке. И если у ребенка возникают любые непонятные, странные симптомы для родителей, опасные, неважно, Неважно, на какое заболевание они похожи, они просто должны немедленно обращаться за медицинской помощью и все. Ну и не думать о том, это полио, это не полио. Ну...